Кашель может быть на полевых клещей. В этом случае вот эти полевые клещи, они тоже вызывают такую у нас аллергическую реакцию. Что можно, как здесь можно помочь? Купите себе хороший, мощный увлажнитель воздуха. То есть, если у вас влажность в комнате будет хорошая, это очень важно зимой, когда батареи, отопители, радиатор отопления высушивают наш воздух. Пыль намокает и ложится на поверхности, то есть она не летает, вы ее не вдыхаете. Убираете влажную уборку, и кашель тоже будет проходить.